Бог говорит, что есть Божий пир, и те, которые приходят на этот пир, они слушают Слово Божие, они его принимают, они его исполняют, и, конечно, они рождаются и становятся детьми Божьими. И тогда Царство Божие, оно находится внутри них, и они вкусят, они уже наследники. И Иисус он показывает, что есть также те люди, которые не приходят в церковь, не приходят на пир Божий. И Иисус показывает, что если вы не приходите в Дом Божий здесь на земле, то в Царство Божие вообще закрыт вопрос, потому что вас звали, а вам это не надо, и они не войдут. А у Бога на самом деле есть очень много мест еще. Царство Божие. Он приготовил, чтобы люди спаслись для детей своих. Но многие люди не от этого отказываются. Поэтому не пропусти свое место, не пропусти Божий пир. Потому что избранные — это те, которые пришли на пир Божий, которые исполняют Слово Божие. Они блаженны, потому что слушают и исполняют Слово Божие. Аминь.